Всем привет! Сегодня отдыхаем на природе. Первая декада октября, золотая осень на Урале. Вот такая красота осенняя. Ночевали сегодня вот на такой поляне. Ночью, всю ночь дождь шел. Не сильный, но в течение всей ночи. Вот у нас такое место тут. Для костра костровище имеется. Оно тут пожизненно. Лет 30 уже точно. Вот такие дрова используем. Сегодня тема больше по костровой тематике, по заготовке дров. Вот это все полностью вот мы собрали вот с береговой линии. То, что по весне намыло. Уровень воды увеличивается весной. Понятное дело, после таяния снега, льда. И вот весь растительный мусор там где-то смывает, где-то подмывает, деревья падают, все это перемешивают, перемалывают. И на берегах рек по берегам остается. Ну тут ловчий угол хороший, потому что вот река течет вот оттуда, вот слева направо. Поворот, и как раз вот в этих местах и прибивает растительный мусор. А вот с той стороны, там берег более крутой, ну и глубина больше. Там практически такого растительного мусора, дров, их нету. Вот. Я как делаю? Самые большие ищу бревна, коряги, что там может попасть. Какие-то могут быть даже ветви. Вот это, например, вот эта ветка дерева. Ну, ее видно, вон там сломало, видимо, от тяжести или снега, или ветром, по разным причинам. Может быть, уже как от старости, то есть переизбыток массы получается на деревьях, и они ломаются или вообще падают. А там это вот бревно, рукотворно оно напилено, видно, или бензопилой там, или ручной, с двух сторон. Вот я ее перекатывал. Сюда вот выставила. Для чего это делается? То есть вот с той стороны вот эта толстенная, здесь вот такая. Ну по толщине, потому что больше ничего не нашлось. Они как бы делают основу нашего костра. То есть от них идет отражение тепла. И если вы готовите пищу, то она готовится, понятное дело, быстрее. Ну мы еще сжигаем мусор, там растительные там очистки, всевозможные отходы. То есть учитывайте это тоже, природу не загрязняйте. Вот у нас стоит кастрюля. Я ее периодически показывал, в принципе. Сейчас сними крышку, сними. У нас там залита питьевая вода. Ну и сосиски, не сосиски, а эти сардельки. Вон, видите? Все уже кипит. Сейчас перекрой зазор, чтобы был. Вот, когда закипело, мы зазор оставляем. То есть без разницы, там сосиски, сардельки варим, там супы готовим. Всегда крышку приоткрываем, чтобы вода не выплескивалась. 1,5 литра объем вот такой кастрюли. На 2, максимум на 3 человек вполне достаточно. То есть котлы у нас есть, мы не используем. Ну и как видите, какие-то треноги, там цепи тоже это не используем. Вот аккуратно выкладываем. Из таких вот бросовых дров, которые мы не заготавливаем, просто собираем и приносим вот где-то вблизи вот костра. Вот эти, которые напиленные, нарубленные, тут до нас рыбаки были. Они вот из таких тоже просто напилили, нарубили они там печку, топили у себя в палатке. Поэтому вот такие еще попадаются. Но они все местные, как говорится, эти дрова, их никто не привозит. Так что вот кто не знал, берите на заметку, что можно вполне культурно, аккуратно отдыхать, без лишних заморочек. Дрова там с собой возить не надо, уголь. У меня уголь-то всегда, конечно, есть. Если мы на машине ездим, мешочек древесного березового угля и жидкость для розжига. Но используем это крайне-крайне редко. Это вот где бывают такие местности, мы бывает в горах находимся, ночуем. То есть в горах на высоте свыше 1000 метров над уровнем моря. Как правило, никаких дров там не найти.
потому что там уже встречаются такие деревья, которые больше напоминают растения, то есть они стелятся по земле. Например, вот карликовые ивы есть, карликовые березы, карликовые ели и так далее и тому подобное. То есть там древесины в них вообще громульки. Поэтому берем с собой уголь. Но уголь вот в таких местностях я рекомендую больше. Вот про горы вот я рассказываю, например. Горы, потом вот степи бывают, чем газовые баллоны. Газовые баллоны, как правило, люди просто берут и оставляют на месте, выбрасывают. И потом вот это все барахло валяется, весь этот мусор, потому что они утилизируются плохо, их надо тогда обжигать. То есть имейте в виду тоже, природу надо беречь, отдыхать культурно, потому что мы вот занимаемся этим постоянно, ездим не обязательно на одни и те же места. За другими приходится убирать периодически. Так что вот, отдыхайте культурно. На этом все. Всем пока, удачи, берегите себя.